Вторая часть на канале... Ой, да, подружки Лав сегодня... Но это не точно. Да. Мы опять в лесу, в большом, в котором мы почти заблудились. Не почти. Кто сейчас может сказать, куда нам идти? Не я. Не я. Не я. А не... Мам, ты можешь сказать, куда нам сейчас направляться к дому? Да. Стоп, это юг или запад, или север, или восток? Мама. Диана. Мама, а я видела, где хвостик такой большой, розовенький, маленький. Он растет тогда? Мама, а ты знаешь, где мы? А мох на какой стороне, знаешь? Вот, На какой стороне? север. А не юг. Юг. На следующий год узнаем. Марина уже знает. У них уже по окружающей это идет. Мама, у тебя что, нет? Так, мы идем, мы только идем. Вот тут желуди валяются. Можно сказать, почти везде. О, такие камни разложены для королев. Не отходить от меня. Видеоблог видят. Так, вверх не подниматься. На уровень меня идти. Яна, у тебя нету бокового карманчика. А вот есть. Раз, два, три, четыре. А у меня, знаете, вот. Там Настя бежит. Мам, ты не снимай уголки. Нет. Скажи привет. Привет. Ты где там? Вот ты. Я рюкзак могу. Там Настя. Вот Света, вот Соня. Не крести, да дальше пойди. По идее, бедная. На пикник? На пикник. А мы уже на пикнике, можно сказать. Только не расселись. Россия вперед! Але-але-але-але! Россия вперед! Ой, Мы с Настей это называем тарелочками. вот это у них тарелочки такие. Знаешь, почему тарелочки? Ну, Потому что можно убрать вот это вот, и мы их запускаем тогда. Сейчас уберем. Ой, не получилось. Может, разучилась. Так, мы чистим эти. О, полетел. Я тут вылазила. А я прилазила. Ребята, давайте меня поддержим. Поставим лайк и подпишемся на канал. А еще нажмем на колокольчик. Чтобы приходили. Желтая трава. Желтая трава. Да она уже просто завяла. Але-але-але-але. Дайте насладиться тишиной. Россия вперед!
Да боже. Ребят, подписывайтесь на канал. Женя, все. Готовим, что ли, праздник? Теперь вон до того последнего столба. Нет, я не играю. Так, стоп, камера. По-моему, я не услышала кого-то, он говорит, гриб, наверное, все, они перекопали. Я поздравляю. Я не знала. Да хоть бы намекнула мне как-нибудь с утра. Бегом. Да эти столбы не кончаются. Я не играю. Точно забыл. На камочек присядем. Мы сидим на камнях. Правда, маленьких. Ну и что? Ребята, я не лысый, мне коса просто сзади. Я, у меня хвостик просто сзади. Я вас кинула камеру. Пока-пока. Третья часть. Нет. Третья часть будет. Пока-пока. Лайки, подписаться, что вы знаете.